все посыпано, просыпано, нормально. Погодка минус 6, по-моему, 7 было. Прям вообще замечательно. Богородицк прошел, началась метель, снег вот этот. Дорожку припорошило, в подъемы шлифует потихоньку. МЧС передавала, смс-ка приходила. 12-17 метров в секунду. Этот ветер. Ветер, может быть, снега-то нет. Ветер поднимает с полей. Метет. Так, на подъемчиков шлифуем. А ехать-то вроде нормально. Но она, видите, сыпана, дорога сыпана. Песок-то есть на ней с места. Так что вроде ехать нормально. Главное не гнать. Выспался вообще замечательно. Рано не стал вставать. Достали, звонки разбудили. Блин, я не знаю. Говорят, что сейчас наказывают эти навязывания услуг, эти звоночки из банков, из я не знаю откуда вообще. Отовсюду. Ростелеком. Я не знаю, откуда только не звонят, навязывают свои услуги. Достали уже. Блин, блокируешь номера, и все равно звонят. Достали. Ей-богу. Блин, ни свет, ни заря, блин, позвонят. И трубку-то берешь, потому что, как ты думаешь, может быть, звонят с точки выгрузки или с точки загрузки. Берешь, слушаешь, все равно, мало ли что. Если раньше список у меня был контактов, чужие номера я вообще трубку не брал. Никогда. А сейчас по работе все равно приходится брать. Мало ли кто может позвонить. А там это хрень. Ей-богу. Стекло, ребят, не мою, потому что ветер сбоку. Сейчас начнешь его мыть, у тебя зеркало здесь засрется. Ничего не увидишь потом. Так что терпим, пока видно все. А что не ставишь со стаканом? Нет, он не только система. Шурпа просто сказка. Ой. Хлебные проехали, ребят. Стояночка здесь. Стояночка. Сейчас уже граница Воронежа будет. Воронежской области. Покушали. Все, поехали дальше. Волгоград. Доехали. Через 1 километр 500 метров поверните направо. Доехали. Ну и дорожка. Лед, не лед. Туман, не туман. Блин, что только не было. Что только не было. Слава богу, доехали. Ночью по Волгограду, ребят, грузовикам можно ездить. Так что едем. Поспать, ребят, не дали. Выкинули моментально. Время 4 часа утра. Где-то там спать ложиться. В городе не хочу.
Поеду сразу на точку загрузки. Слава богу, что ее прислали вовремя. Улыбайся, впереди камера на 60. Хорошо. Короче, едем мы в сады Придонья. Будем грузиться соки, пюрешки, всякая ерунда вот эта. Вот. В 10 утра по времени. Ну, не знаю, как загрузить, короче. А пока едем. Ехать туда больше 50 километров. Так что полетели. Блин, спать хочу, не могу. Сейчас приеду, зарегистрируюсь и лягу. И пускай звонят, что хотят, делают. Нахер. Точно. Точно. Сады Придонья. Деловые линии. На 6 воротах, ребят, поставили только что. Первый раз я здесь. Все спрашиваю, какие у вас порядки тут. Вот человек не успел припарковаться, его уже грузить начали. Уже катают. У меня что-то тишина. Ну что, в 4 утра приехал. До 8:30 удалось поспать. Я не знаю, что-то какие-то сроки нереальные дают. Смотрел сейчас по заказу. Прибытие 21 числа. Сегодня 18. И вот мне 21 надо уже быть в Перми. В Краснокамске. Тем более говорят, что там 7 перекрыта, 5 перекрыта, блин, что-то там снегопады большие. Не знаю, смогу ли я за 2 дня туда доехать. Какой за 2, даже меньше. Сейчас уже время 9:30. Пока загрузишься, пока в обед только отсюда стартанешь. Яблоко ем. Яблоки покупал. Кушаю. Ой, ну не знаю. Маршрут уже приблизительно так в голове составил. Пойдем на Саратов. Потом на Сызрань. Потом на Ульяновск. С Ульяновска пойдем на Казань. С Казани на Челны, на Елабугу. С Елабуги на Ижевск повернем. Ну, я с Ижевска уже туда. Через Игру. Да, вот еще неизвестно там, какая там еще дорога. Вообще весело. Да что весело? Поедем как поедем. Похрена. Вообще. Позвоним, если будем опаздывать. Скажем, давайте переносите, я не успею.
Пока грузимся. Готово. Вот они, сады Придонья. 19 тонн. Десятку положили на ось, на ведущую. Да. Кругом одни сады Придонья. Я просто не знаю, что Придонье. Здесь что, Дон рядом? Здесь же вроде Волга. Волгоград, Волга рядом. А хотя Волгодонский канал где-то, наверное, тоже, да? Волга-Дон. Может быть, может быть, может быть. Географию давно учил. Историю помню. На память так чуть-чуть. Сады, сады, сады. Разгулялся, что, ребят? Разгулялся. Я думаю, это ненадолго. До Саратова бы, блин, доехать. То буду ехать клевать. Ну, мы сегодня пораньше ляжем спать. Нафиг. Я не знаю, до Сызрани хватит меня, нихуя навряд ли, нафиг. Сейчас с Волгограда до Саратова-то идти одни горки. И там Балакова или Балакова, правильно, не знаю я. Вдоль Волги, матушки, поедем. Вверх по течению. Да, я летом там ездил, помню. На Сызрань. От Саратова на Сызрань едешь, прям Волгу видно. Откос такие там классные. Зимой навряд ли там увидишь что. Только в ясную погоду. Да, большие сады-то он. Отделение номер 3. Сады Придонья, отделение номер 3. Вон там элеватор стоит большой. Я вокруг него объезжал. Как раз переезд. Ноченькой, ноченькой. Ладно, едем, ребят, поехали. Бескрайней дали. Блин, прям едешь и глаза радуются. Вот на этой работе понимаешь, какая у нас великая страна и большая. Блин, и начинаешь ее любить еще больше. А когда ты ходишь на завод каждый день, суббота, воскресенье, выходной, это как-то скучно. Ну, я не знаю, мне так кажется. Красота. Камышин впереди, ребят. С Волгограда вышли. Скоро будет Камышин.
садится, в горку садится. Все равно садится. Все равно хреново. Сзади коллега едет. Ивэка, по-моему, красненькая. Надо бы его пропустить. А то он меня в горку догоняет. А с горки я ухожу от него. А в горку он меня достает. И чтобы ему не мешать, его надо сейчас как-то пропустить. Потому что мы практически вдвоем едем. Там еще маленькие сзади. Ну, маленькие, хрен с ним, они и так обгонят. И в горку, и с горки. А вообще-то что, вот он Камышин-то, да? Мы сейчас остановимся покушать. Да. Я знаю тут площадку одну, около магазина «Магнит». Большая парковка. Вот мы туда заедем, там у меня картошка есть с мясом. Будем кушать картошку с мясом. Газовая, да, точно, газовая заправка здесь. Смотрю, Этека поворачивает. Камышин, родина Мересьева. А, Маресьева. Не Мересьева, а Маресьева. Через 800 метров ремонт дороги. Ладно, ребят, сейчас обедать будем. Всем доброго утречка. Прорываюсь, ребят, в сторону Буинска, на Казань. Ночевал перед Ульяновском. На кольце сейчас, на Ульяновском кольце, сказали, по всей области закрыли дороги. Так что, говорит, вставай. Ладно, встал. Смотрю, одна фура проехала, вторая фура проехала, пошла дальше. Вот, ребят, решил попробовать тоже. Ветер, снега нет, но ветер вот такой. На дороге наледь. Ну, в принципе, потихоньку-то ехать можно. Такого прям снегопада, как на М12 в Чебоксарах. Сегодня смотрел ролик. Там легковушек засыпало аж по лобовуху. Там снег шел и ветер. Короче, даже техника не справлялась. С утра смотрел ролик. Ну а здесь только чисто ветер. Вот с полей гонит. Наледь вот такая. А так потихонечку идти-то можно. Не знаю, сейчас через Лаишево попробуем. Что там через переезд. Стоят там гальцы, не стоят. Посмотрим. На Казань повернем, если удастся. Оттуда вот идут фуры-то, я смотрю. Коллеги едут оттуда. Пенза. Вчера, представляете, доехал до Сызрани на Газпром, на заправку. А у меня, короче, не пробивается. Ну, не то, что не пробивается, карточка, говорит, заблокирована. Думаю, ну ладно, что, поеду дальше. Сейчас там Роснефть, Татнефть впереди.
На Роснефти в очередь, я не знаю, часов на 8, наверное. Все на Роснефть. Поехал дальше. На Татнефти вообще солярки нету. Это вот все на М5 до Ульяновского поворота. 3 заправки. И ни хрена ничего не получилось у меня. И вот уж на Ульяновск я повернул. До населенного пункта, я не помню, как он называется. Там тоже Татнефть, заправка. Вот уж Тонэко залил. 350 литров. Получилось. Солярочки залили хорошие. А то у нас ведь сегодня минус... Вот сколько я еду сейчас? Минус 5. Минус 5. А через 200 километров может, блядь, минус 25. Хрен его знает. Здесь ветер и снег, а там мороз стоит. Так что посмотрим. Вроде здесь машин столпотворения нету. Нету. Никого нету. Сейчас попробуем повернуть. Да, и гольцов я не вижу. Может, там еще на перекрестке. Ладно, посмотрим. Да так, нормальная погода. Я не знаю, что тут все перекрыли. Обычно вот здесь машин стоит, не знаю сколько, на заправку и все. Везде. Ну, а это самый умный у нас. Как всегда. Всех объехал и встал. Блин, ненавижу я таких людей вообще прям. Которые считают себя выше других. Лучше других, круче других. Он еще один там на БМВ с той стороны, то же самое. Ну что, метет, что метет, ветер дует, собака вон что-то нашла, что-то жрет там на поле, кости какие-то обгладывает. Вот здесь постоянно машин целая куча стоит. Сейчас тут одна вот только. Ладно, сейчас узнаем мы. Реношечка в канале? Слушай, на Казань там открыто, нет? Спасибо. Сейчас, наверное, полстраны здесь закрыты. Вот они, переметы. Бать, Макс, так продукты закончатся. А, я вот не закарился. Да, у нас продукты тоже есть. Молоко, правда, кончается. Но ничего. Жили же. Ограниченно, говорит, пропускает, Вову ограниченно, кстати. Вот так я разговаривал на кольце. Я говорю, одиночки иду, он говорит, ну попробуй, говорит, ну, легковушки пускаются.
замечательно. Во-вторых, Вот если мы повернем сейчас в сторону Казани, то ветерок нам будет дуть в спину. вполне нам это, знакомый тоже стоит. Наказание стоит. Ветерок нам будет дуть в спину. И это будет хорошо. Тормозится нормально. Потихоньку, да. Скорость небольшая. Но здесь у переезда, как всегда, наледь. Надо заранее тормозить. Да нет никого. На повороте никого нет. Так что, ребят, поехали нафиг. Потихонечку поехали. Потихонечку поедем.